Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Сажа не так безобидна, как может показаться на первый взгляд, и поэтому ее скопление в больших количествах приводит к растрескиванию и разрушению кладки, в результате чего пламя может вырваться наружу и привести не только к задымлению помещения, но и к пожару. Поэтому очень важно избежать большое скопление сажи и регулярно вычищать ее из дымохода для длительной и безопасной эксплуатации печного устройства. Сажу легко можно удалить из дымохода с помощью специальных химических средств, которые вы без труда найдете в строительных магазинах под разными названиями и торговыми марками, как, например, средство для чистки дымохода «Полено Трубочист». Средство «Полено Трубочист» выпускается в виде брикетов и брусков. Во время сгорания препарат выделяет летучие вещества, которые вызывают осыпание отложений сажи на поверхности. Полено Трубочист лучше всего подходит для профилактики образования сажи в дымовой трубе и на внутренних стенках печи, а также такой препарат предупреждает возгорание сажи, которое, как вы все знаете, может привести к пожарам. Использование этого препарата наиболее эффективно при очистке кирпичных печей и кирпичных дымоходов. При этом необходимо учитывать, что использовать такой препарат следует не реже 2 раза за отопительный сезон. При сжигании препарата выделяются летучие вещества, которые будут активны еще в течение 2 недель. И в течение этого времени сажа будет улетучиваться вместе с дымовыми газами в атмосферу или осыпаться вниз. Поэтому от вас потребуется после окончания топки осмотреть дымоход, убрать опавшую сажу и почистить топку. Также в этом плане хорошо зарекомендовал себя чешский препарат для удаления сажи из печей и каминов под названием Каминничек. Средство продается в небольших картонных упаковках, в которых находятся пакетики с химическим средством. Каминничек без труда удалит слой сажи толщиной в 2 или 3 мм. При сжигании этого средства в топке печи происходит реакция, в результате которой сажа превращается в оксид и полностью сгорает, не образуя даже пламени. Перечисленные мною методы удаления сажи из дымохода являются, несомненно, очень эффективными в борьбе с предотвращением скопления сажи в большом количестве в печах и дымоходах. Такие средства помогают очистить дымоход в тех случаях, когда толщина сажи на внутренних стенках печи и дымохода не превышает 3-5 мм. И как вы уже успели заметить, их больше всего следует использовать в целях профилактики для предотвращения забивания печи и дымохода сажей. Когда печь уже дымит в помещении и при этом наблюдается критическая нехватка тяги, это признаки того, что толщина слоя сажи на внутренних стенках печи и дымохода намного больше 3 мм. И такие средства для выжигания сажи уже ничем вам не помогут. В таких случаях необходимо использовать уже традиционные методы очистки печного устройства от сажи, как, например, частичную разборку печи, использование специальных инструментов для очистки от сажи, как, например, металлический ёрш, щетки и ложки. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваши комментарии под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Зрители, которые смотрят наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся, как всегда, в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяйте это видео в социальных сетях и оформляйте подписку.